абрикосовое лето, лепестковый снегопад. Будешь ехать югом где-то, загляни в наш город-сад. Всюду, всюду абрикосы, урожай в конце июля, грозди белые заносы, по весне жужжащий улей. Далеко трястись не нужно, за Ростовом остановка. Если вместе, если дружно, все с задором и сноровкой. Елки, может, нет и малой, что в посадке под откосом. Жердель там зато навалом, сорт помельче абрикосом. Запасайся, не стесняйся, будут в зиму витамины. И когда поешь, признайся, как тебе эти смотрины. Краски лета быстротечны, я зимой без них тоскую. Летом бьют нас, как картечью, урожай садов лютует. Мало – плохо, много – тоже, на земле ковром под древом. Надоело, так негоже, все в земле зарою чрево. Ох и ясно, в каше крыша цвета детского поноса. Подожди, ты что, не слышишь? Собирай же абрикосы. Разложи внизу простынку, потруси, да наклоняйся. Став сюда корзину, кринку, и стеснением не майся. Там, где ты живешь, наверное, холода до заверухи. Успокой жену, манерно заломила в страхе руки. Филармония, конечно, в жизни ей намного ближе. Хорохорит, беспечно и печется престижно. Царский деточкам подарок привезешь и осознаешь. Чай зимой с вареньем сладок, нас еще повспоминаешь. Шаром даром абрикосы нет вкусней, чем в нашем крае. Щекотливые вопросы я дарю тебе, родная. Это все дары природы, солнца, праведные дети. Южный берег, Азовья воды, помяни в своем сонете. Я уверен, сквозь годы вспомнишь ты об этом лете.